Приїхали на пісочну локацію ще одну. Бірпішка літрова не заїхала в цю горочку, він думав, в натяг пройде. Бачите, який пісок на рівному місці копає. Так, зараз спробуємо ми. Мотора не вистачає тут уже. Сейчас попробуем трошки больше разгону взять. А тут уже проеб... Тут уже проеб, я практически мог проехать, но ну, отпустил газ. И просто повыс на пузе. Но дело принципа, дело принципа Ленхай должен проехать. просто жесть. Подъем. А, блин, еще и передняя блокировка была не включена. Если бы передняя блокировка была включена, он бы заехал. Затащил бы с первого раза. Ну, в любом случае. В любом случае, аппарат едет. Так, у нас замыгала температура. Наверное, залипленный радиатор болотом трошки. Ну да. Сейчас проверим. Все работает вентилятор, проверим предохранитель. Ставим трошки постоять и будем двигаться дальше.